Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня речь пойдет о встроенном глухом биокамине 1130S. Этот биокамин предназначен для встраивания в ниши площадью помещений от 18 квадратных метров. Габариты данного биокамина следующие. Ширина 1130 мм, высота вместе с декоративной рамой 475 мм и глубина встроенного биокамина 200 мм. Оборудуется он топливным блоком 900S уменьшенной емкости и размеров. Этот камин предназначен для встраивания в глухие ниши, сделанные из гипсокартона, декоративного камня, пеноблоков, любых негорючих материалов, в площади помещений от 18 квадратных метров. Эта модель комплектуется из следующих изделий. Две боковины, правая и левая, они отличаются. Верхний топ, так называемый, встроенного биокамина. Дальше основание, куда вставляется топливный блок, задняя стенка и декоративная накладка без каких-либо швов. Также в состав идет защитное стекло закаленное и 3 стеклодержателя дистанционных. Ну вот мы заправляем этот встроенный биокамин биотопливом LuxFire. Вот при заправке вообще торопиться не надо, чтобы быстрее он наполнился или еще что-то. Лучше спокойно его залить, чтобы мне без всякой суеты не пролить ни одной капельки на верхнюю лицевую панель. Заливать надо по уровень решетки, которая есть в топливном блоке. Вот я залил топливный блок, давайте его зажгем. Он должен набрать свою силу, топливный блок, разгореться, и мы увидим тогда красные, красивые сполохи пламени, которые можно, в принципе, потом в дальнейшем задекорировать керамическими дровами. Ну вот разгорелся наш камин, работает порядка уже, наверное, 15 минут. Давайте замерим температуру верхней панели. И она у нас составляет порядка 90 градусов Цельсия. А вот температура лицевой панели гораздо выше и составляет порядка 130-150 градусов, она колеблется. Температура верхней лицевой панели зависит от топлива, от высоты самого биокамина, как тепло выделяется. Это все нужно учитывать. Наше обязательное требование – никаких горючих материалов близко не должно быть, никаких электропроводок рядом, телевизоров. Есть у нас специальные требования по безопасности, и просим их придерживаться при установке встроенных биокаминов. Вы знаете, этот биокамин пользуется популярностью у людей. Он прост, компактен, его с удовольствием приобретают наши потребители. В дополнение к уже рассказанному хочу вам сказать, что эту модель мы усовершенствовали и оборудовали, как я уже говорил, дистанционными держателями стекла. Теперь стекло не дрожит, оно закреплено очень так удачно. Мне нравится. И маленький нюанс. Температуру стекла вот замерить невозможно, но вот если вот так поднести в легкую руку, то обжигает. То есть температура достаточно высокая, тем более он уже работает порядка 25-30 минут. При его эксплуатации обязательно следите за детьми, за животными, если есть в квартире, чтобы не было никаких ожогов. Ну вот и закончен мой рассказ об этом прекрасном биокамине. Понаслаждайтесь его огнем. Всего вам хорошего. До свидания.